Ты ветер, точно чародей, вокруг зеленого убранства. Волнуешь зелени полей, перебирая гладь пространства. Ты чудным голосом своим поешь мелодией, взывая среди безбрежности лесов, березкам косы развивая. Ветвями стройных тополей ты переливами играешь, как будто струны чередой рукой умелой задеваешь. Подобен трели голос твой над камышом в тихом болоте, журчишь на крыльях журавлей, парящих в медленном полете. Ты ветер, мастер-виртуоз, наполнив звуками долину, свистел над дымом от костров, выл на трубе печному дыму. Все в исполнении твоем, в предвосхищении порыва. Пугаешь духов гор седых, вонзаясь в небеса с обрыва. Мелодией пьяни меня, чаруй, ласкай, певец крылатый, и с вольной песнею пляши, бушуй, смутьян, босяк кудлатый. Внезапно, тут же, среди дня, на время смолк, но вновь взовьешься, и вдали дальние маня, ты с новой песней унесешься.